Сказки и мифы тетушки Югры. Русская сказка. Почему снегирь не поет, а свистит? Когда-то, прежде, снегирь не умел ни петь, ни свистеть. Очень ему хотелось хоть чему-нибудь научиться. И его приятель, маленький воробей, ему посоветовал. Поучиться петь можно у людей на свадьбах. Там всегда много поют. Слетай, послушай, как поют на свадебном пиру. После этого, конечно, и сам запоешь. Полетел снегирь к избе, где справляли свадьбу. Видит, окна светятся. Народу в избе много, пляшут, веселятся. А вот что поют, не слышно. Зима, окна плотно заперты, ни звука из избы не долетает. «Ах, какая досада!» — воскликнул снегирь и видит, выходит из избы мальчуган. «Приятель, ты куда?» — спросил снегирь. «Послали меня лошадям корму задать», — отвечал мальчик и направился к конюшне. «Послушай, не можешь ли ты меня петь научить?» Мальчик рассмеялся. «Да я не умею», — отвечал он, и пошел, насвистывая через двор. Снегирь прислушался. «Ну что же, коли не удалось мне петь научиться, буду хоть посвистывать», — сказал он себе со вздохом. Попробовал, и свист у него получился. Послушайте. «Все-таки хоть чему-нибудь да выучился», — сказал добродушный снегирь и полетел домой. Так с тех пор и живет, посвистывает. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец.